Сегодня 24 июня. На реке Синичка строят плотину. Обещают построить до конца года. А мы проверим. Паспорт мы сфотографировали. Вот этот пруд будут возрождать плотину. А то у нас тут неизвестно что. Лужа какая-то. Сказочный лес. Дебри. В лесу нисколько не прохладнее, чем на улице. На солнцепёке. Посмотрите, какая корневая система и какой ствол. Вековая ель перед нами. Вот какая. В лесу тишина. Тихо-тихо. Ель очень большая. Я лично ее одна и не обхвачу. Ой, плачет она. Видите? Смола у нее стекает по желобку. Течет сверху. Плачет. Плачет ель. Иду дальше. А что там за поворотом? А вот смотрите, ель вот эта мертвая. Как дерево вывернуло. Одни корни остались. А я иду картошку навещать, которую сажала. Но я думаю, она не пошла в рост. Жарко, наверное, сгорела. Очень сухо. Очень-очень сухо. Смотрите. Это молодые дубки, и они все поражены. Как она мучнистой росой. Где была картошка-то? Боже мой, несчастная. Вон она проросла, горит. Видите? Вот она. Полить ее надо. Вот она. Моя картошка. Сколько я вам скажу, здесь рыбок. Вот они, бедняжки. В такой этой заводе. Посмотрите. Вода теплая. Я плавать буду. А там глубже. Ну я скажу тебе, вот такие рыбы стоят в воде. Вот такие. А куда им деться? Вот они и прячутся. Там поглубже. И вот такие рыбы. А это маленькие. Я стала ходить по воде. Муть подняла рачков. И они сразу стали питаться. Ой, вода приятная. Честное слово. Здоровская вода. Ой, вот они, маленькие рыбки, а там большие. Сейчас я рыб покажу. Смотрите, здесь какие. А? Вон их сколько в ручье. Видно? Вот они под моими ногами снуют. Какие. Сколько рыбок здесь. Боже мой. Видите? Вот они. Маленькие. Снуют. Вот это сколько рыбок. Хорошо. Я охладилась. Я бы тут и искупалась. Было бы поглубже. Слышите, как пчелы. Смотрите, сколько на водопой прилетело. Жужжат. Все хотят пить. Но говорят, скоро холод придет. Днем будет 16, а ночью даже 5. Аномально будет холодно. А пока мы наслаждаемся чем? Гармонией с природой. Ой, ничего себе, может это лесные пчелы? Я не знаю. Смотрите, сколько. Целый рой. Ладно, надо в сторонку. Я хочу вам показать больших рыб. Здесь могут быть и змеи. Уже очень хорошо плавают в воде. Ой, не увижу. Намутила. А вон они, рыбы большие. Ух ты, какие приличные.
Вот это крупняк плавает. Ух ты! Туда не пойдешь. Там как-то песок уходит в глубину. Рыба стоит вот здесь. Фу, жарко. Поживиться в лесу совершенно нечем. Ягод нет. Сухо. Только один зверобой растет. Я, наверное, там на пригорке зверобой буду собирать. Пейзаж с наивысшей, считай, точки. Но там Красногорск. Дома все выше и выше. Травы. Травы, травы, травы не успели. А дальше как? От травы, от росы серебряной напиться. И такие нежные напевы. Что-то там в сердце льются. В общем, не знаю. Я здесь хочу посмотреть. Земляника или сгорела вся. Здесь вырубили. А оказывается, вот в таких посадили сосенки. Маленькие. Они не все прижились. Вот видите. Жалко их. Вот так вот. Малышей насажали. А я сейчас буду рвать вот желтый зверобой. Написано. Лес посажен в мае 2019-го. Я и смотрю, маленькие сосны. Но не все приживутся. Очень много уже погибло. Походила немножко. Вот такой букетик зверобоя набрала. Чай попить. Ароматный. Хороший. Видите, какой здесь глубокий-глубокий овраг туда. И там на дне оврага протекает речка. Место красивое. Сейчас пойду вот здесь и спущусь как раз вниз оврага. А вот мертвые деревья. У них даже коры нет. Они светлые стали и гладкие. Короед их съел. Было нашествие короеда. Вон, видите, короед оставил рисунки вот такие на стволе. О, это короед. Делает свое пакостное дело. Сейчас вот здесь пройду. Никого нет. И такая тишина в июне. Птицы уже больше в основном не поют. Вот редкая птичка еще веселится. Как тут пройти-то? Оп! Трудно, трудно, трудно. Это люди сделали мостик. Видите, ручеек бежит. Журчит. Он какой хорошенький ручеек. И наверх. Тяжело подъем дается, потому что очень жарко. Еще полпути. Очень овраг глубокий здесь. Фу. А жарища какая. Сердце бьется. Фу. Еще полпути. Как его пройти? Фу. Ну, я вам скажу, и поход у меня по косогорам горам. Фу, парит здесь. Фу. Вы не сказать словами, какая жарища. О. Еще чуть-чуть. И я буду наверху. Вот, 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 все. Слава Богу. Красивая здесь площадка. Только подойду к обрыву. Ого. Ай-яй-яй. Можно было и тут подняться. Не обходить
Здесь слышно, как ручей журчит. Вот. Ой, ноги поехали. Представляете, кто-то оставил в такую жару непотушенный. Вот очаг. А мне даже потушить-то нечем, воды нет. И он разгорается сильнее и сильнее. Нету воды. А может, бутылкой побить? Вообще люди думают о чего-нибудь, что делают или нет. Жар страшный идет. Сейчас по лесу и будет все гореть. Видите, оставили. А на улице жарко, сухо. По кругу проведи, да. А мало, конечно, воды тут. Теперь лей на середину, что ли. Подожди, постой. Посмотрим, где есть задымление. Еще, что ли? Где-то дымит еще. Еще полей. Ну надо, люди ушли. Я тут все освободила, даже горело. Ужас. Нет, ты лей где? Вот здесь, вот по краям. Смотри, вот эти места. О. Я думаю, будет леть теперь. А что мы сделаем? Все, что могли. За водой-то далеко. Теперь я пойду за водой. Костер у нас никак не затухает. Я в пожарники пошел. Пусть меня научат. Это все хорошо, только вот подниматься по такому склону и спускаться по такой жаре, знаете, не очень-то. Хорошо, я вот такую бутылку нашла. Тоже лазила во овраг. Ой-ой-ой, крутой спуск. Все, потушили. 10 литров воды вылили, а вот мелкие, ну я не знаю, я больше не буду бегать. Я с таким трудом по Косогору в такую жару поднялась. Что я сделаю? Вот здесь где-то. Ну, я думаю, все. Вот сейчас костер тушили. Ну, сколько можно? Я ж не пожарник, я не могу. Я вам покажу огород. Здесь местные жители сажают каждый год огород. Не знаю, едят они потом или нет. Вот смотрите, картофель. Кстати, картофель зацвел. Окучили? Нет, не окучили. Видите? Плохо видно. Картофель. Вот здесь, может, лучше. А что они не окучивают-то? Странно. Там щавель. Ничего себе. Кто-то чеснок повытаскивал. Вот, видите? Тут росло. Что? Вот это кинза. Я не знаю, что вот тут. Тут чеснок. Вот видите? Вот. Среди сорняков. Кто-то тут что-то потаскал уже. Местные жители сажали.